Добрый день! Вас приветствует интернет-магазин лодки.ру. Сегодня мы рассмотрим лодочный мотор SIA Pro, двухтактный, 5 лошадиных сил. Теперь поговорим о технических характеристиках данного мотора. Мотор двухтактный, одноцилиндровый, мощность 5 лошадиных сил или 3,6 кВт. Запуск производится вручную при помощи ручного стартера. Ручка газа расположена на румпеле. Рабочий объем двигателя составляет 102 кубических сантиметра. Мотор представлен с тремя передачами. Передняя, задняя, нейтральная. Рычаг расположен слева от двигателя. Длина ноги составляет 381 мм. Мотор также имеет винт алюминиевый, трехлопастной, модификация 712/7. Мотор имеет свой бак на 2,8 литра. Также в комплекте идет выносной бак на 12 литров вместе со шлангом и с грушей для подкачивания. Также у мотора 5 положений регулировки угла дифферента. Мотор легко опрокидывается, фиксируется и в обратное положение. Вес мотора составляет 21 кг. Комплект поставки к данному мотору. Сам мотор, выносной бак на 12 литров вместе со шлангом и с грушей для подкачки. Ремонтный набор, туда входит свечной ключ, пассатижи, отвертка, накидные ключи. Дополнительно входит трос для ручного стартера, запасная свеча. Также входит паспорт, инструкция по эксплуатации, ЧК старт-стоп. Сегодня мы расставили лодочный мотор SIA Pro, двухтактный, 5 лошадиных сил. Спасибо за просмотр, подписывайтесь на наш канал, ждать их новых видео.